Всем привет! Всем привет! С вами Алинка Балеринка. И сегодня я буду показывать мои картинки, спечатанные My Little Pony. Давайте начнем. У меня есть специальные рисунки. Вот. этот трек я уже подписала. Она из мультика Пони Виль. Она вначале была злая. И, в общем, она Убрала то, что она по победила какого-то урсу старшего. А в конце сколько его победила. И на самом деле это был урсу не старший, а младший. Это, это, мой, это был мой второй рисунок. Это мой первый рисунок, злодейка Кризалис. Она, как видите, а она руку она злодейка если что она не поняла она перевертышь. но она поняла перевертыш у нее вот глаза какие-то вот вот и и у нее я вот очень удивилась почему у нее тело э, нет копыта только прическа рог Эм, я могу рассказать где эти вот эти персонажи были эти персонажи было только в одной серии это там прошадник армора и кейданс вот это было она хотела она это своих перевездешь взяла там всем всех по, по контейнеру раз, разогнала. вот а это ну, она тоже в одной серии. Всем пока. С вами была Динка Баринка. Но не пока. Это же очень мало. А еще я буду делать видео. Вызов принят. Пишите мне в комментариях, что я буду делать. А еще только не пишите мне. Есть и мыло и зубную пасту. А то один раз ко мне приходила Маша. И знаете, что она сказала? А давай снимем видео и сделаем так, вызов принят и съедим зубную пасту. Это правда. Всем пока. Ставьте лайки, пожалуйста, и подписывайтесь на канал. Пожалуйста.